Господа знатоки, как и всегда, мнение делится на два лагеря. Шлифовать плоскость на плоскошлифовальном станке, либо фрезеровать на фрезеровальном станке. Так вот, я придерживаюсь фрезеровки. Почему? Потому что, с завода, если она идет фрезерованная, то она и должна быть фрезерованная. Но некоторые говорят, что на плоскошлифовальном станке головка выходит лучше, ровнее, там, туда-сюда. Так вот, хотел задать вопрос, какого метода вы придерживаетесь и почему? Фрезеровать или шлифовать?